Горит факел, а мы стоим тут. Лиля, ты прикольная. Скинешь мне потом. Ой, ты видел, хорошо? Там сидит тварь какая-то и говорит оттуда. Да, вверх ногами. Ведьму жгите! Тихо. Я снимаю, тихо. Похоже на пожежочку, да, какую-то помялку. Ведьму жгите, давайте быстрее. Вот А представляете, мы там сидели? Жарко стало, бассейн посветит! Офигенно! все, что мы собрали, Ой, Сузан, уже вдувается! Женя, отходим. Я сейчас сгорю! Отходи. Колючки!